Сравню ли с летним днем твои черты, но ты милей, умеренней и краше. Ломает буря майские цветы, и как недолговечно лето наше. То нам слепит глаза небесный глаз, то светлый лик скрывает непогода, ласкает, нежит и терзает нас своей случайной прихотью природа. А у тебя не убывает день, не увядает солнечное лето, и смертная тебя не скроет тень. Ты будешь вечно жить в строках поэта. Среди живых ты будешь до тех пор, доколе дышит грудь и видит взор. Фиалке ранее бросил я упрек. Лукавая крадет свой запах сладкий из уст твоих. И каждый лепесток свой бархат у тебя берет украдкой. У лилии белизна твоей руки. Твой темный волос в почках моя рана. У белой розы цвет твоей щеки. У красной розы твой огонь румяный. У третьей розы белый точно снег. И красный, как заря, твое дыхание. Но дерзкий вор возмездия не избег, его червяк съедает в наказание. Каких цветов в саду весеннем нет, и все крадут твой запах или цвет. Уж лучше грешным быть, чем грешным слыть. Напрасно страшнее обличение. И гибнет радость, коли ее судить должно не наше, а чужое мнение. Как может взгляд чужих, порочных глаз щадить во мне игру горячей крови? Пусть грешен я, но не грешнее вас, мои шпионы, мастера злословия. Я – это я, а вы грехи мои по своему равняете примеру. Но, может быть, я прям, а у судьи неправого в руках кривая мера. И видит он в любом из ближних ложь, поскольку ближний на него похож. Моя душа, ядро земли греховной, мятежным силам отдаваясь в плен, ты изнываешь от нужды духовной и тратишься на роспись внешних стен. Недолгий гость, зачем такие средства расходуешь на свой наемный дом, чтобы слепым червям отдать в наследство имущество, добытое трудом? Расти, душа, и насыщайся в волю, копи свой клад за счет бегущих дней, и лучшую приобретаю долю, живи богаче, внешне победней. Над смертью властвуй в жизни быстротечной, и смерть умрет, а ты пребудешь вечно.